Всем привет! Сегодня мы распаковываем посылку из Китая. Ждали нашего возвращения? Вам... Две... Томель, полгода А, у нас Возвращение нет. на канал. Вот начались да. опять распаковочки. Да. И будут частей. Мы заказали еще, еще и еще. Да, мы заказали, будут потом еще. Короче, распаковываем. Это все тут мне. Тут посылок на, 15, на 14 баксов. <сосу> <Ой>. <сосу> <Будем распаковывать> я тут уже немножко меня не хватило, я порвала, но я еще Подглянула не Подглянула в дюрочку, так сказать. Да, ага, но я не увидела ничего. Потом оно все в каких-то пакетах. Так, давайте вот тут, по-моему, 6 вещей где-то будут такая Первое это школьный пенал. Я его ждала, потому что у меня старый пенал школьный. Когда вот так снимаешь, понял? Ты вся не влазишь с этими, с подарками. А если так? Э... Пенал школьный. Пенал школьный. А, какой букет прикольный. Это не страшно. какой прикольный пенальчик. Мягкий такой. Пинал. Мягкий, ну, потому что он белый, там ручка потечет, и оно все будет там. Там не потечет. Типа, а стой, отпусти. Типа мордочка с глазиками. Так это... <связывает> <связывает> ну вообще да, ну вообще он с бантиками. Пиланы... Ну пилан. Пинал, пинал сделан из типа из плащевки Ну он такой приятный, мягкий такой. Типа из курточного материала да. и снизу еще плащевка Все, Вот эти пеналы советую тут нет никаких отсеков. Он просто пустой. Заказывала На один отсек. Один отсек, да, ничего нету. Ну меня устраивает. Но я такой хотела, в принципе. Он мне нравится, то он мне уже старый. Дальше. Чехол на мой телефон. Я его тоже дома. Я рано засветил чехол. Ну. зачем ты опять сейчас засветил? Кино. Ой, что на руку Чехол. Да. Че он тут согнут? Чехол на наш телефон. А то смотрите, что у меня чехло. Он не то, что он черный уже, то, что был прозрачный, он стал черный. А теперь посмотрите, какая розовая киска. А что? Розовая киска. А ну покажи нам. Вот такой, тут такие дизайн. бортики, если он будет падать, то он это не должен бортики. касаться. Да, тут бортики выше экрана, это так надо. Тут вот хорошо вот. Лично, он такой ну, прям да. большой в руке стал. Был маленький, стал большой. Я это... очень рада. Это... Поко это... очень. ПО, Поко М5. Поко М5, да. Вот. Он мне... Ну, он мне нравится. Я хотела... чуть-чуть Ну, -чуть В руке немного... он такой посылист стал. Такой, да. да, большой. Так, стал. Давай дальше. <связь> это сейчас я поп... запалила. Ну давайте уже это хорошо. Это сейчас... Короче, мне чехол нравится, в принципе. Я хотела чуть-чуть другой модели его. Типа там какие-то а надписи. Модели отличаются звездочками, надписями. Да, короче. он не понимает. Ну, вы меня поймете, что там, там разные звездочки, разные формы. Там какие-то надписи вокруг. Ёшкин кошки. Это вот такой вот кулон. С какой буквой? Это бантик. Это просто бантик. Да, у меня с буквой есть, уже зачем? Заказали кулончик. Ну, типа да. техническое серебро. С голубем, да? С каким голубом? Бантик, говорю. Ну, бантик, хорошо, давай дальше, вон ну, нам сейчас не дадут. Дальше такая коробка квадратная. Так. Если что, мы видео записываем. Короче. Шуту дальше, у нас. у нас коробка? Это мист для тела. Короче, спрей для тела у нас такой то типа, дальше. Спрей для, тела? Ну, типа духи. Ну, типа для соли. Короче, я его очень сильно. Это именно его я ждала больше всего. Ничего не надо, только дайте цей, да? Нет, тут 90 мл. Он не большой. Мне ничего не надо, дайте только спрей, да? Не, надо. Ну, давай. И что, как он предназначен? Ну, как его употреблять? Шикать, в смысле, цепь духи. Шикать пи Я ну, покажи всем. Что это нормально. Это 0,68, это популярные тиктоки. А, я же прочел в если есть такая пленочка, он завернутый, то это оригинальный. Это можно вообще снять. Это типа соуды Женейру. Ну, не соуды, конечно. Даже оригинальный? Резиночка. Так. Если такая пленочка есть, значит она оригинальная. Ну... Я очень надеюсь, что, что это нормальный запах. Я даже не знаю, что это. Ну, это типа запах весны, каких-то квитов, свежести какой-то. Ну, может. У это должно быть такие, типа хоро... Я теперь надеюсь, что это, что, что это нормальный запах. А не какой А куда ты его надевать будешь? А, ну давай мне. Неплохо. Хорошо так разбрызгивается. В смысле хороший, один раз пшекну. Ну, так, Неплохой запах, я рада, в принципе, не сто. я рада. Кстати нормальный, да. Не, не сильно... Отцей? Не сильно сладкий, не а сильно острый. Такие хорошие. Хорошие. Такие типа кексов. И и написано женские? В смысле, ну, что? А, они мужикам пидут. Да не пидут. Бля, такой запах. Может, мужик, он мужикам піти. Да. Ну, Ладно, давай дальше. Так, нас? дальше. Ну, у меня еще осталось две вещи. это раз, два, три. А где кулон? Вот Все, я вместо мрада, Я его больше всего, можно сказать, ждала. Школа, хорошо. Так. Так, дальше. Сейчас. Ну, это мы будем показывать это? Будем уже. Что... Ты нас захотела? Наклейки. На Их тут, по-моему, 100 А их там сто? Nah, ну я ж не буду каждый показывать, короче, такие и так. Я знаю, сто сто штук. Uh -huh. А что там okay. деревья, птицы? Снежки, котики, короче, фотик. Ну короче, можно будет повесить. И давай самый последний. Маленькая коробка. Маленькая коробка. Сам а что в коробке? Короче, сейчас мы вам покажем. А тут был, должен быть. Должен быть у нас кто? Ор, называется Ор. Что? Верните меня обратно. Не, не, знаю. Это не маленький. Короче, это у нас барабана Мені головне не порвати цю коробку. вона ще пригодится мені. Ага. Барабан на дрот і що? Чекай? Не барабан на дроп. органайзер. Органайзер на Под всякие безделушки. Карандаши, сюда, а? сюда, ну, сюда ручка. Сюда, ну, типа ручка такая же. А сюда, что хочешь? Тут ты... Ні, він не, вины маленькие. Вины такие Вины хорошие. маленькие. Открываются сюда шуфлятки. Четыре шуфлятки. Тут, типа, можно тоже шуфлятка такая невеликая. А сюда ручка. Ой. Не выпало надо ставить на ровный стол, да? <laughs> Чтобы шоколады не выпадали. <laughs> ну, вообще, по факту, вот так вот. А ну, вообще можно переставить? А, не, нельзя. Не, нельзя, бо а то, вот так тут, вот, тут, тут дно. Дно, дно. Не, вот так вот удобнее сейчас, когда снизу все-таки. а вот так вот удобнее. ]Isso. Сюда можно ну, я брала под канцелярию и всякая такая, або косметику знаю Ну, что ты еще не хочешь? Такие э, размеры. Вы довольны своими покупками? Э, Почекай, размеры вот так вот двадцать один, по-моему, вот так вот семнадцать. Вот так вот 15, по-моему, сюда висим. Нравится mm -hmm. органайзер? Да, дуже мне все понравилось. Даже если наклейки сюда можно так вот положить. А ну, наклеечки, чехол, oh. органайзер, пенал, кулончик. И... Чехольчик на это. Ну что, надо сказать людям. Заказывайте. Вот, это. вот если вы сомневались, что вместе, 0,68. Ну, вкусно. Це сладкий запах. Я думала, він буде більш свіжий, більш якийсь квіти, типу щось такого. А Але це помиралося. сладкий, мені теж. Він не сильно притерний. Да, він такий легенький. Так, да, він от якраз в школу там, гулять за це, щоб не воняло і хорошо, це так. советую вам. І стоє, по-моєму, 160 гривень. Ну, ми заказували за 100 Двадцать за сто с чем-то, потому что он был в факте. Короче, куча мусора, но я довольна. Все, подписывайтесь на канал, будут еще распаковки. Еще будет две распаковочки. Будем вам все рады. Да. Подписывайтесь. мы пропали, потому что мы ничего не заказывали. Ну, если а, заказывали что-то, а, то что а, это а, какая-то а, там, ну, а, а, такая, а, а сейчас мы будем заказывать. Да, так что присоединяйтесь вот к нашим распаковкам. Оце, я буду эксперименты Если вас интересует какой-то товар, То от... отзыв, отзыв да. о товаре, как он в ходу, мы вам дадим, мы все покупаем себе, не кому-то, и мы вам дадим э, чисто оценку Прав от пользователя. Прав Прав Правдивую, оценку да. от пользователя. Нам никто ничего Может, не у шлет. У еще один канал, расстыковочка. Это лично мне канал, там один подписчик не обращает внимание. Я просто там одно вот видео. Я могу знать детальный детально, например, на тему. Ладно, все. Всем пока. Всем пока.